Stimați referenți oficiali, onorabil public, încep cu susținerea tezei de doctor Cântar, la specialitatea 653.01 muzicologie, doctorat profesional din cadrul școlii culturale în studiul artă și muzicologie al Academiei de muzică de așa. Pretendentă la titlul științific de doctor în arte este domnișoara Maria Gheorghiva. Titlul tezei de doctorat, sonata reminiscență de Nicolae Metre, caracteristicile dramaturgice și de factură prin prisma interpretării artistice. Sonata Воспоминаний Николая Метра, драматургические фактурные особенности сквозь призму исполнительской интерпретации. Кондукатор специфика тези есть дома Светлана Степанова, доктор института Артур, профессор университета МГУ. Пермитите сравнить с комиссией интерпретационной тези, где доктора Абабада перечислили на сегодняшний цикл. Și domnul rectorului al ANCARS-ului. Președintele, subsemnată specială de executor, doctor profesor, secretar științific, doamna Ecaterina Grigu, doctor în studiul artelor și profesorului, conferențiar universitară. Conducător științific, doamna Sfântana Țăcunova, doctor în studiul artelor și profesorului universitar. Academiei de muzică de atunci. Referent oficial, doamna Aurelia Simion, doctor în muzică, profesor universitar, Universitatea Națională de Artă George Dinescu din Iași, România. Referent oficial, doamna Margarita Titelea, doctor în științe pedagogice, конференциар университета, университет университета Олег Президент отвечал, главная Елена Мироненко, доктор хабилитар в студию атомовщика урологии, профессор университета Академии Дунского театра Шарта Пластича, и референт отвечал, главная Виктория Ткаченко, доктор в студию атома, профессор университета Академии Дунского театра Шарта Пластича. Rog pe doamna secretară Ecaterina Grigu să treacă în revistă documentele prezentate în dosarul pregătirii la Academia Științelor de Doctor în Arte și ca să confirme corespunderea acestora actelor normative ale ANACEC și a regulamentului școlii culturale. Onorabili studenți, doctor în științe, lista actelor din dosarul pentru susținerea tezei de doctorat a domnului Gheorghiva Maria, cheamă sonata reminiscențe de Nicolae Metre, caracteristicile dramaturgice și de factură prin prisma tratării interpretative. Citatul conține 28 de acte, de cele mai relevante însemnătoare pentru citire, adevință prin intrarea modurilor în cadrul programului de pregătire. Procesul verbal al ședinței de susținere al proiectului studiantului doctoratului, toți de la toți radiului studii, avizul preliminar al susținerii publice în trei cerere pentru demararea procedurilor de susținere publică, diferențe din punerea tezei, extras din procesul verbal al ședinței Consiliului Științific privind aprobarea comisiei de verificare a sincronicății, avizul comisiei de verificare a sincronicății, procesul verbal de la susținere tezei în fața Comisiei din urmare și a reprezentantului Consiliului Științific, avizul Comisiei de urmare de recomandare spre susținere și plecare de urmatului, informații competente membrii Comisiei de susținere, extras în procesul verbal ședinței comune a Consiliului Științific și Consiliului Școlii de Culturare cu privire la componența Comisiei de susținere, fișele de monitorizare, atingerii observațiilor și recomandărilor membrilor comisiei, ordine de aprobare comisiei de susținere publică, avizele referințelor oficiale, declarații de proprie răspundere prin publicitatea lucrării, lista lucrărilor științifice
mamma, tiek aici, vedeți? Și acesta este dosarul. Toate actele prezentate în acest dosar corespund cerințelor. Mulțumesc. Dacă au apărut întrebări către doamna secretar științei, după primul conținutul dosarului, vă rog să le înaintați acum, aveți posibilitatea. Nu, mai bine. Mulțumesc. Mulțumim, doamna secretar științei. În continuare, pretendenta la timpul științei are posibilitatea să expune conținutul tezei și rezultatele conținutului și conform regulamentului, pentru această vizită se oferă până la 25 de minute, inclusiv 15-20 minute pentru, text, pentru textul referat în științific și 5-10 minute pentru prezentarea secvențelor din componenta practică, care este lucrat profesional. Deci, oferim cu Vâicu, domnișoare, părinte. Приветствую уважаемых членов комиссии, во главе с уважаемым председателем комиссии, также официальных президентов и всех присутствующих. Я Георгиева Мария, соискатель ученого звания доктора искусств, представляю к обсуждению диссертацию на тему «Соната воспоминания Николая Ветрова. Драматургические и фактурные особенности сквозь призму исполнительской трактовки». Научный руководитель доктор искусствоведения, профессор Светлана Викторовна Зарпунова. Выбор подобной темы был связан с осознанием того, что несмотря на значительные художественные достоинства фортепианного наследия Николая Метнера и его особую роль в мировой музыке, в Республике Молдова, к сожалению, практически нет попыток интерпретации каких-либо сочинений композитора, а в частности, самой известной его сонаты воспоминаний. Такое редкое обращение к музыке Метнера в Молдове объясняется несколькими причинами. Одну из них можно назвать идеологической. В советский период творчество Метнера не поощрялось, поскольку последние годы жизни композитор провел в эмиграции. Другие причины кроются в высоких технических требованиях по отношению к исполнителю, а также к слушателю в плане сложного психологического осмысления метровской драматургии. Таким образом, одним из стимулов настоящей работы было желание автора привлечь внимание исполнителей и пробудить интерес слушателей к музыке Метнера, в частности, к его сонате «Воспоминания». Еще одним стимулом, обусловившим создание данной работы, а также определившим ее актуальность, является неизученность в Молдове фортепианного творчества Метнера с позиции пианистической интерпретации. В современных музыкалических работах Республики Молдова нет никаких методических рекомендаций по освоению фортепианной музыки Метнера. И нет никаких аналитических наблюдений, которые были бы подкреплены собственным опытом автора. В свою очередь, отсутствие такого рода работ уже усложняет внедрение в концертные программы и так достаточно сложный по внутреннему содержанию музыки. Поэтому актуальность изучения соната воспоминания как фортепианного произведения, концентрирующего в себе основные черты стиля композитора, чувствуется не только значительностью самого анализируемого художественного явления, но и его неисследованностью в отечественном музыкознании. Цель настоящей диссертации связана с обоснованием уникальности композиционно-драматургического и фактурного решения соната воспоминания посредством синтеза лирического, эпического и драматического способов организации содержания, а также особым видом фактуры, объединяющих принципы домофонии и полифонии. Для достижения этой цели диссертации были поставлены следующие задачи. Выполнить музыковедческий и исполнительский анализ соната воспоминания, а также связанных с ней образом плане других фортепианных сочинений композитора.
Раскрыть значение соната воспоминания как одного из важнейших сочинений фортепианного наследия Метнера. Определить композиционно-драматургические особенности соната воспоминания. Выявить специфику фактурного решения музыки в сонате воспоминания. Охарактеризовать исполнительские указания Метнера в нотном тексте произведения. И выявить проблемы интерпретации соната воспоминания, а также рекомендовать конкретные пути их решения. Научно-практическая новизна и оригинальность проекта обусловлена синтезом художественного освоения фортепианных произведений Метнера и их теоретического изучения. В теоретическом аспекте настоящая диссертация впервые в музыковедении Республики Молдова представляет исследование драматургических и фактурных особенностей соната воспоминания Метнера с позиции исполнительской трактовки. Практический аспект диссертации связан с исполнением автором диссертации фортепианных произведений Метнера, а также произведений для рояля Чайковского, Рахманинова, Шуберта, Брамса и Франка в рамках концертных выступлений на сцене Большого зала Академии музыки, театра и изобразительных искусств. В рамках этих выступлений было предложено маленькая премьера сонаты вокализа для голоса и фортепиано. Методологическую базу диссертации образовали общенаучные и специальные научные методы исследования. Эмпирическое освоение материала включало в себя результаты диалогов с пианистами Анатолием Лапикусом, Юрием Махаличем и Людмилой Ваверко. Помимо этого, учтен и собственный опыт концертной и педагогической деятельности. Теоретической базой диссертации послужили музыковические труды трех направлений. Первое включает исследования биографического характера, раскрывающие жизненный и творческий путь Метнера. Второе направление охватывает труды из области теории музыки, посвященные учению о драматургии и фактуре в инструментальной музыке. Третья группа работ включает труды об искусстве фортепианной интерпретации. Данная диссертация призвана стимулировать научные исследования в области взаимосвязи фортепианного исполнительства, музыкальной педагогики и композиторского творчества. Материалы проведенные работы могут быть использованы в вузовских учебных курсах «Инструмент и чтение с листа», «История мировой музыки», «История исполнительского искусства», «Методика преподавания специальной дисциплины». Выводы и рекомендации могут быть полезны пианистам-исполнителям и педагогам музыкальных учебных заведений, классам специального фортепиано, камерного ансамбля, концертмейстерского мастерства и так далее. Результаты исследования применимы в процессе совершенствования навыков исполнительского мастерства и повышения общей культуры студентов. Работа обсуждалась на заседаниях школы доктората Академии музыки, театра и изобразительных искусств, а также в ходе национальных и международных научных конференций. Основные результаты теоретических изысканий отражены в 7 публикациях, научных журналах и сборниках научных статей. Положения диссертации использовались в педагогической и концертной деятельности автора. Диссертация состоит из 85 страниц основного текста, в который входят введение, две главы, общие выводы и рекомендации, также библиографического списка из 70 наименований и приложения. Во введении обосновывается выбор предмета исследования, определяется степень научной новизны и актуальность диссертации, также характеризуется методология и исследовательская база. Первая глава затрагивает вопросы, связанные с мировоззрением Метнера и его отношением к музыкальному искусству, что тесно сопряжено с музыковедческим освещением художественной личности композитора. Рассматриваются также драматургические особенности сонаты воспоминания в связи со спецификой творческого метода Метнера. Вторая глава посвящена анализу особенностей фактуры сонаты воспоминания и тематически связанных с ней произведений. Завершается диссертация общими выводами и рекомендациями, которые используются в следующем. Проведенный музыковедческий и исполнительский анализ сонаты воспоминания позволяет резюмировать,
что ее художественный мир обладает редкостной ценностью. Рассмотрение других фортепианных произведений мастера, связанных с ней образом, интенсионно-тематическом и фактурном планом, подкрепляет эту мысль. Данное качество обусловлено стройной системой эстетических взглядов композитора и свидетельствует о ценности и единстве творческого пространства автора. Созданные образы очень искренние, и в них нет ничего искусственного. Духовный мир композитора наиболее полно выразился в его эстетическом манифесте «Муза и мода», а также в эпистолярном наследии и, конечно же, в творчестве. Метнер – один из тех великих художников, которые в своей музыке не выдумывали, а исповедовались. Соната воспоминания занимает центральное место в фортепианном наследии Метнера, считавшего данное произведение своей творческой удачей, очень его любившего и часто исполнявшего. Масштабные замыслы и философская глубина содержания этой сонаты, написанной в зарубежный период творчества композитора, отразили мироощущение автора и выявили новые возможности жанра. Соната воспоминания начинается опус 38, первый из трех циклов под общим названием «Забытые мотивы». Оригинальное решение сонатной формы диктуется внутренним образным наполнением произведения. Главная музыкальная тема этого произведения, тема воспоминания, связывает единой линией все сочинения цикла с опуса 38 по опус 40, а общее настроение сонаты перекликается со многими другими произведениями композитора. Многоликость образов, играни, душевных переживаний этой музыки по сей день вызывает неподдельный интерес как исполнителей, так и слушателей. Предлагаю прослушать небольшое время. Thank you.
Драматургическое решение сонарного воспоминания непосредственно вытекает из мировоззрения Творца и рождает особую форму тематической организации. В ней уже нет дистанции между темой героем и ее создателем. В музыке произведения непосредственно слышен голос автора, и ярко выражаются его эмоции. Таким образом, здесь объединяются средства лирического, эпического и драматического способов организации содержания. Лирическая сфера развертывается в широком образном диапазоне, раскрывая необычайное богатство эмоциональных состояний и тончайшую гамму душевных переживаний. Непроизвестным свидетельством лирического типа содержания становится внимание композитора к тонкостям мотивно-синтаксического уровня. Лирическое начало предстает в сонате воспоминаний неразрывные связи с драматическим, которое выявляется в реетном показе и развитии основных музыкальных тем произведения, а также в выборе сонатной формы. Эпические черты добавляют подобному синтезу спокойный тон высказывания и неспешность развертывания материала, а также наличие авторской позиции. Оценка исполнительских указаний Метнера в тексте «Сонаты воспоминания», а также собственные пианистические наблюдения автора диссертации позволили выявить особенности фактурного решения произведения, которые свидетельствуют о многоплановости и неоднозначности его музыкальной ткани. Горизонтальный план фактуры определяется законами гармонии, поскольку тональный план, функциональное и колористическое наполнение аккордов – все это является чертой стиля не только сонаты воспоминания, но и других сочинений композитора. Вертикальный срез фактуры традиционный для позднего романтизма. В нем присутствуют характерные черты гомофонного склада с выделением певучей мелодии и развитого сопровождения. В качестве важного средства развития музыкального материала служит разные виды полифонической техники, преимущественно разнотемные контрастные и реже имитационные. В итоге музыкальная ткань насыщается полифоническими элементами, которые обусловливают четкость графических линий и преобладание в них рисунка, а не колорита. В диссертации предлагаются определенные перспективы для дальнейших исследований данной области. Так, например, интересные результаты могут быть получены в области анализа фортепианной партии вокально-инструментальных опусов Метнера, в дальнейшей разработке методических приемов для студентов-пианистов по обладению сложно структурированной фактурой композитора, в углублении и обогащении методологии исследования творчества Метнера путем привлечения архивных сведений из зарубежных источников, акцентируя внимание на специфику фортепианной фактуры, индивидуальность музыкального языка, принципов построения формы и так далее. Спасибо за внимание. Мы Мишару Георгиева, мы презентали Максимовичу тези. И акум урмянцы о сессионной тентрибуре. Да, причем варты мировой комиссии доктора Ансала, чьи два, чьи президенцы, а он интрибуре ла президента ла тентрибуре. Această sonată, aveți vreo afinitate cu viziunea cu compozitorului Domenico Да, я могу признаться, что мое собственное видение кода развития музыкального искусства, наверное, тяготеет к воззрениям самого Метнера. Может быть, в некоторых своих суждениях композитор был излишне категоричен и резок, и склонен где-то к идеализации, но нельзя отказать ему в целости его видения.
Это явилось, наверное, самым привлекательным моментом для меня как для пианиста. Несмотря на техническую сложность его произведений и образы, которые создал композитор, очень естественные, очень простые, очень искренние. И в них нет ничего надуманного и нуждающегося в дополнительном объяснении. Такая его соната воспоминания, где каждый может найти что-то созвучное своим собственным мыслям и настроением. У меня есть вопрос. Вы говорите в работе о том, что ментор каким-то образом общался или имел что-то отношение к различным деятелям культуры, к различным композиторам, исполнителям его времени. Но я почему-то не нашла никакой информации о Скрябе в этой работе. Я хотела вас спросить, а какое отношение было у Мерта к Скрябину? Почему в этом работе никак не... Если было отрицательное или какое-то никакое, вы так и скажите. А если было какое-то, то интересно узнать, какое было. Спасибо за вопрос. Он такой захватывающий, я бы сказала. Даже провоцирует такую идею для отдельной статьи. Вот. Да, конечно, если мы говорим о композиторах начала 20 века, там, как минимум, две фамилии Рахманинов и Скрябин, кроме Мендера, и они все между собой различаются, но у них есть как минимум одно сходство, они писали все преимущественно для фортепиано. Если говорить о Скрябине и Мендере, то Мендер дружил, скажем так, со Скрябином до определенного момента, до создания пятой сонаты и кожной экстазы. Вот. Ранее Скрябин, ему очень нравился, он часто присутствовал на концертах Скрябина. Скрябин, видимо, это чувствовал, просил его сидеть в первом ряду, вот, чтобы, видимо, видеть его лицо восхищенное его музыкой. Если говорить об отзывах критиков того времени, то Скрябин и Мендер, они неизменно сравнивались. И, например, вот Юлий Энгель в свое время писал, что Скрябин жаждет Горгии и звуковых красок, он колорист и импрессионист. А Мендер, в свою очередь, он начисто отвергал вот эти импрессионистские тенденции, увлечение колористикой. И однако он считал, что главный колорит всегда лежит в теме, в гармонии, в модуляции, в ритме, то есть в средствах музыкальной выразительности. Он уже там заложен. Специально ничего выдумывать не надо. По его мнению, занимался этим Скрябин, поздний уже. Я еще встретила как-то интересное сравнение Андрея Белого, который, поэта, который был дружен тоже с Метнером, и тоже отзывался, тоже невольно сравнивал с Метнером и Скрябином. И он сказал такую фразу, как если вы сравниваете среди поэтов, то можно было бы, если допускать сравнение, это противоположность Метнера и Скрябина, аналогичная несоизмеримости и безукоризненно мужественного стиха Брюсова с неверно женственной певучей строчкой Бальмонта. То есть Метнер более мужественный, несоизмеримо безукоризненный, а Скрябин более эстетичный, более женственный. И вообще название из этих циклов «Опусы. Забытые мотивы» они никогда лучше характеризуют музыку Мендера всю. А в Скрябина, то есть уже первая была, мне кажется, строчка «Прекрасная страна и жизнь здесь иная». То есть существует очень большая разница. Не о том, как он ложится, континуум, авизу, дела прессу, сцены, тези. Ши другому АЦС, ши резолюция проверила работу, где синие люди. А тик, а тик, не жаль. Да.
sugestiilor propuse de comisia, la voi susține modificările în direcție. Deci, prin 12 puncte care au fost toate realizate. Aici nu aveam de ce să ne oprim. Deci, și toate ținând de redactare de America pentru unele inexactități, repetări, deci repetări inexactități stilistice, toate acestea, deci, unde este citit cu fiecare pagină, pentru că toate absolut sunt realizate. Cine dorește să facă cunoștință, poftim membrii comisiei că vedeți în față acest răspuns. Da. Cu privire la rezoluția, a raportului de simplitudini realizat membrii sunt Ifaneac Victor, doctor în Universitatea Universitară de Mar, Slavoj Nicolae, doctor rector Universitară de Mar, Elena, doctor habilitat profesor universitar. Deci, în urma analizei raportului de similitudini, s-a constatat că coeficientul de similitudini constituie doar un singur procent și toate acestea țin de formulările de ordin generalizator. Și care este concluzia? Constatările permit să formulească formularea următoarei concluzii. Lucrarea nu conține elemente constitutive ale unui comerciat. Mulțumesc, doamna Ecaterina Dubov. Și acum pot să spun că la adresa școlii doctorale au primit mai multe avize la valoarea științifică și aplicativă a tezei și domnișoare Romanie Cronovilă. Și rog secretarul științific să dea citire sugestiilor și observațiilor expuse în aceste avizele parlamente. Deci, din conservatorul din Moscova, profesor, doctor în urologie, Stepanova, avem un aviz. Авториферат диссертации Марии Георгиевой свидетельствует о глубоком интересе молодого молдавского музыканта, творчеству замечательного русского композитора, внесшего весомый вклад в развитие европейского фортепианного искусства первой половины 20 века. Похвальным и важным является желание Марии Георгиевой представить собственную интерпретацию сонатных воспоминаний и других сочинений Метнера для того, чтобы пробудить интерес педагогов-исполнителей и студентов-пианистов Академии музыки, театра и изобразительных искусств к более пристальному изучению этой удивительной яркой образной музыки, обладающей невероятной силой художественного воздействия. Синтез практического и теоретического подхода к изучению музыки Николая Метнера, выразившийся в сценическом исполнении его фортепианных произведений и их аналитическом осмыслении, обусловил научно-практическую новизну и оригинальность диссертационного труда Марии Георгиевны. В практическом аспекте концертная деятельность существенно обогатила репертуарную палитру музыкальной жизни Кишинева. В теоретическом плане настоящая работа впервые молдавского музыковедения представила исполнительское видение драматургических и фактурных особенностей соната Рахимина Николая Метнера, стал для других пианистов отправной точкой в поисках собственных интерпретационных вариантов данного сочинения русского мастера. Прочная методологическая база определила высокий научный уровень текста, рецензируемой работы, которая свидетельствует о хорошем владении музыковедческой литературы по разным объемам истории и теории музыки. Единственное сожаление, которое возникает во время чтения ретрата, это отсутствие оценок собственной исполнительской интерпретации сонат воспоминаний, выдающимся русскими, а возможно и молдавскими пианистами. В первую очередь Гиренсом и Лихтером, назвавшим опус абсолютно совершенным. В связи с этим встает вопрос, чье исполнение соната вы считаете эталонным, и если таковое для вас существует, то почему? Общий вывод. Судя по автореферату диссертации Марии Георгиевой, сонаты воспоминаний Николая Метнера, драматургические фактурные особенности сквозь призму исполнительской интерпретации соответствуют требованиям, предъявляемым к работам рецензируемого жанра, а ее автор достоин
достойных ученых в степени доктора искусств по специальности 653 под одним местом. На Макарис правление единой партия Лучентов Катридой Пиан Скричал, один академии Тимосики Белоруссия, доктор университета. Диссертационное исследование Марии Георгиевой посвящено раскрытию особенностей драматургии и фактурной организации одного из ключевых фортепианных произведений Николая Мельнера «Соната воспоминаний». Серия задач, поставленных в диссертации, определение композиционно-драматургических особенностей и явление специфики фактурного решения сонатных воспоминаний, исполнительский концертный опыт соискателя позволяет рассмотреть эти задачи с точки зрения интерпретатора-практика, что придает исследованию дополнительную ценность. Определены главные образные сферы соната – лирическая, эпическая, драматическая – как главные способы раскрытия художественной идеи. Установлены основные типы фактурной организации, рассмотрены разнообразные гармонические средства, которые используют Мельнер для воплощения художественного содержания. По мнению Марии Георгиевой, синтез трех названных способов раскрытия содержания и использования полифонизированной гомофонии, образованной сочетанием трех слоев фактуры и оригинальные соединения диатоники и хроматики, позволяют обосновать уникальность композиционно-драматургического фактурного решения сонатного воспоминания. Исполнительский анализ сонатного воспоминания выполнен на основе выводов, связанных с драматургическими особенностями сочинения, анализом особенностей фактуры и тематически связанных с сонатой произведений. К несомненным достоинствам можно отнести творческую часть диссертации, концертные программы соискателей, в которые включены фортепианные и вокальные произведения Мельнера, в том числе сонаты воспоминания. Диссертация Марии Георгиевой «Сонаты воспоминания Николая Мельнера. Драматургические и фактурные особенности сквозь призму исполнительской интерпретации» содержит четко сформулированные научные положения, обоснованные выводы, имеет важные теоретические и практическое значение. Основные положения отражены в публикациях автора. Авторитет соответствует содержанию диссертации. Работа представляет собой самостоятельное, завершенное исследование, а автор заслуживает присуждения искомого ученого звания доктора искусств по специальности 653-01 музыковедения профессиональный докторат. Он автовиз по имени партия лектора университета доктор Ивана Стенеску, деловой статья национальной гарантии Джорджии Неспиаш. Теза и докторат Донежой Марии Георгиевой Курджио Джесс Амплуш и Дедиката Профундерии Тематичи Петитин Соната Гаминищенцы Николай Мехер. Характеристичные драматургичи, шлифактуры, принпризма, тротерии и интерпретативы. Ответный призма Инцелюджрищи Галерии Универсальную планшетную драматургию, полнующую Николая Мельнера, включительно перспектива объектива Венерии, отчетов партикулы, безбилем маршалов, экспрессив, чьи факсы реафирмы, чьи серии Терези Мерео, кому читать о музыке, стали в контексте музыки, классики, чьи докторанта Субриняза на жустификат о несуфичьянта, рекламашка, историка, музыка, креации, чьи импортанции композиторов и пианисту, чьи педагогу Рус, Алибин принадлежит СЭО среди скорпилиса реафильми, что се рестабилиаска позиция винья меритатовый метод ин паноплия композиторов диреференции. Немецкий СЭО при комплексе апрофундарит, а ты на нее практик, интерпретатив, кычи, аналитик, теоретик, а в универсуме эстетику драматуржика, музичи, пиантропианал и метод, при фокализаре чарчатерия, осуждавание фактур диреференции, декларация пьесы манифест артистик и креация композиторов, пермите докторадисы и гентифичи, партикуларитесы ли дереференции, алимбаж восстановой экспрессив, трассатуры ли драматургичи, фактурали, али дискурсу и пианистик, прекунди употребы, со спринты, идиому, эту, и эту су, эссенциал по музыче сали.
Cercetarea dezvoltă o multitudine de trasee intelectuale și culturale, fiind profund motivată ca diverse, a unei analize aplicative extrem de influențoase. În acest context, cercetarea expune un mozaic de aspecte contextuale capabile să justifice mediul sociocultural, fundament al procesului educativ de dezvoltare a compozitorului, precum și complexitatea universului său sonor, conceptual și estetic. Teza de doctorat al lui Jean Marie Gheorgheva se gândește a fi o lucrare valoroasă în conținut prin prezentarea analitică și deopotrivă prin abordarea spre cercetarea a numeroaselor tipuri geografice menționate. Încă un aviz, primul din partea doamnei Buzencu Irina, doctor, și pedagog din departamentul Ucrian. Данные авторитет отражают основные положения содержания диссертации, представляют собой материал, осуществляющий исследование специфики исполнения знаков воспоминания Вехмера в единстве всех ее аспектов исторического, драматургического и исполнительства. Особо ценно здесь выступает стремление автора с позиции собственной интерпретации, побудить интерес педагогов исполнителей, студентов, пианистов к более глубокому изучению этой музыки, удивительно яркой, образной, обладающей невероятной глубиной, содержательностью и эгоистичностью чувств. Особый интерес вызвал разбор исполнительских указаний самого Мельника в тексте «Соната воспоминаний», а также показ собственных пианистических наблюдений автора диссертации, которые в комплексе позволили провести наиболее полный музыковедческий и исполнительский анализ произведения. Практическая значимость работы состоит в том, что она может быть использована при введении новых данных лекционных курсов. Положительно оценивая авторитет диссертации, отметим его информационную насыщенность, ясность изложения. Публикации, посвященные центральным проблемам исследований, подтверждают научную и практическую ценность полученных результатов. Таким образом, судя по авторитету диссертации на регионе Санат воспоминаний Николая Меркнера, драматургические фактурные особенности призмы исполнительской интерпретации соответствуют требованиям, предъявляемым работам произведительного жанра, а ее автор достоин ученого звания доктора искусств по специальности 653-01 музыковедения. Încă un aviz, avem din partea Alinei Vărtanean, doctor în studiul artelor și cultologie, profesorul departamentului PIAN. Deci, работа ясна и логична по структуре. Данные исследования обладают достаточным научным потенциалом, чтобы способствовать поискам новых идей для дальнейших эзотерических изысканий в этой области. Таким образом, судя по автореферату диссертации Марии Георгиевой, работа соответствует требованиям, предъявляемым к работам лицензированного жанра, и ее автор достоин ученого звания доктора искусств. Și încă un aviz din partea doamnei doctor, doctor Irina Turea, lector de departamentul PIAN. Deci, так как автор работы является пианисткой, то исполнительская рекомендация, помимо авторских указаний, будет сделана на основе ее собственной интерпретации, составляющей практическую часть исследования. Обоснованно представлены методологические и теоретические основы исследования, позволили соискателю выделить требования внутреннего единства работы, которые содержат целостную концепцию, соответствующей поставленной цели. Ознакомившись с авторефератом, полагаю, что автор исследования заслуживает искомой ученой степени доктора искусства специальной 653 в родине музыковедения. Mă străduiesc posibilitatea să mă răspundeți la întrebări și opiniți sau observațiile autorului.
один вопрос был со стороны Советского Союза. За все, что хотите. Да, всем спасибо огромное за отзывы, за то, что благосклонно отнеслись к моей работе. Был один вопрос со стороны Ирины Степановой, профессора Московской консерватории. И если я помню, чьи исполнения я считаю наиболее удачными этой сонаты. Из многих интерпретаций сонаты воспоминаний наиболее близко исполнение Марка Хамлина. Это пианист канадского происхождения, который имеет, тем не менее, русский корень. И он обучался еще у ученицы Альфреда Картов, то есть там мощная подготовка. Его исполнение очень естественное, искреннее, и что наиболее точно отображает видение самого Метнера, на мой взгляд, и его эстетические взгляды. И приветствую, прежде всего, не изобретательность, а простоту и естественность. Такой ответ. Спасибо. Ну, не могу сказать, что не снимал. Тем не менее, будем надеяться, что мы встретим на экспуне Авизову референсию начинающих. Ши офигенный публику, давний новый публика, доктор, он штуница Лебед Грузича, Салова Ильича, и на университете Тесат Олег Васютин. Astăzi eu am o mare, mare sumatru grup de lucru a unor mari profesori, muzicologi, cercetători din Republica Moldova, ceea ce constituie că la noi în țară există o școală interpretativă, muzicologică foarte puternică, care bineînțeles că și în primul rând și are rădăcinile sale în școala rusă, sovietică. Și în acest context eu vă pun totuși o să am întrebare la stimată pretendentă, dar nu înainte de a evoca conținutul avizului meu, mă pozit de faptul că întreaga creație componistică a lui Nicolae Metner este supusă unei analize muzicologice și interpretative relevante în multiple cercetări anterioare, în special ale cercetătorilor ruși sovietici. Teza de doctor a Mariei Gheorgheva vine să completeze și să clarifice unele probleme specifice ale interpretării sonate pentru pian al acestui compozitor cu renume, despre care Henry Niehaus, marele pedagog muzician, spunea. Chiar de la prima cunoaștere superficială cu orice dintre compozițiile Metner, muzicianul este întotdeauna impresionat de organicitate, complexitate, formei, logica dezvoltării, succesiunea prezentării, subordonarea părților, numele cum trebuie. Investigația în cauză abordează astfel de probleme ca determinarea particularităților tratării compoziționale, dramaturgice și de factură legate de identificarea și analiza stilistică și interpretativă a sonatei numărul 18, cu un frumos și profund titlu cu program, Sonata Reminiscență. Autoarea se axează în investigația sa pe analiza muzicologică și interpretativă a acestei sonate, încercând să argumenteze unicitatea soluției compozițional-dramatice și de factură prin sinteza modurilor lirice, epice și dramatice de organizare a conținutului cu un tip special de factură, care la rândul său combină principiile omofoniei și polifoniei. De fapt, acest subiect constituie și originalitatea și noutatea cercetării pretendente. În acest context, investigația realizată de Maria Gheorgheva este determinată de o viziune sincretică asupra abordării practico-artistice, concomitent cu studiul, analiză teoretică a creațiilor pentru pian al lui Nicolae Metner. În rezultatul cercetării muzicologice și analizei interpretative a creațiilor nominalizate, autoarea identifică unele aspecte stilistice și de interpretare a creațiilor pentru pian al lui Metner,
встречался в Наталье Мишленца, Карила Рыбусов, он не был отразнителем моей занты, а концепции стилистичи, чекополистичи, а креатива в черчетаты, резидент посибилитаты в Телезеле, материале урочестве, в Бусуле, в университете, Карила Дежал, в основном финализаты, без речензенту включения. Ши он черчетаты. Референтурум на методологии черчетаты. Scopul și obiectivele, criteriile științifice, concluziile și recomandările propuse în investigații sunt fundamentate științific printr-o analiză sistemică a lucrărilor din domeniul muzicologic și interpretativ. Printre metodele muzicologice special utilizate și care mi-au impus și mie și probabil tuturor recenzenților, este identificată metoda analizei interpretative, care presupune examinarea creațiilor muzicale din punctul de vedere al abordărilor interpretative și, bineînțeles, că pretendenta a avut o mare fericire de a se documenta pe viu cu așa mari pedagogi ca Ludmila Văvercu, Anatolie și Iulie Maclovici. Scopul de bază scontată de teză rezidă în relevare specificului și argumentarea abordării unicale la aspectul compozițional dramatic și de factura sonatei în Mișelța, de mine prin sinteza modurilor lirice, lirice și dramatice de organizare a conținutului și un tip special de factură care combină principiile homofoniei și polifoniei. Acesta vizează analiza aprofundată a concepțiilor afirmațiilor specialiștilor din domeniul interpretativ artistic, mari interpreți, pedagogi, psihologi, filozofi, muzicologi, compozitori, privind manifestarea estetico-artistică a fenomenului de interpretare a sonatelor cu lui Mendel. Obiectivele cercetării, determinate în scopul propus, au inclus studierea lucrărilor științifice axate pe acest profil, analiza particularităților stilistice, limbajului muzical și a arhitectonicii creațiilor, studiere detaliată a tratării sonatei pentru piano, căutarea unor soluții tehnologice pentru depășirea dificultăților interpretative, sintetizarea propriilor experiențe de interpretare a sonatelor lui Mendel în scopul identificării celor mai potrivite soluții artistice expresive. În acest context urmărim și constatăm logica structurii cercetării și, bineînțeles, că aportul personal depus de către aspectul interpretativ al cercetătoarei. În primul capitol cu denumirea metodei artistică a lumii și trăsăturile dramaturgice ale sonatei Reminiscența, autoarea mai întâi dezvăluie trăsăturile personalității compozitorului și sistemul ideilor sale filozofice, estetice, care și-au găsit reflectarea în manifestul său artistic, muzica și moda, care mai apoi această lucrare să devină cheie pentru înțelegerea metodei artistice a lui Mendel. După părerea mea, adică recenzentul, în compartimentul 1-2, destul de detaliat sunt prezentate caracteristicile lirice, epice și dramatice ale sonatei și în următorul compartiment sunt formulate concluzii, teze importante, în care autoarea constată trei momente, după părerea mea, importante. Primul, trăsăturile sociopsihologice și filozofice personale ale lui Mendel, determinarea actualei orizontului și diversitatea intereselor sale, cu o poziție de viață clară formată de timpuriu și susținerea principală a propriilor viziuni, independente de opiniile general acceptate. 2. Aceste idei estetico-filozofice au fost reflectate în mod direct sau indirect în sonata de Mișelța de Mendel, întrucât aici s-a identificat în mod clar direcția căutărilor compozitorului și a unitat viziunea lui asupra lumii. 3. Prin concepțiile estetice și filozofice ale compozitorului, formate în tinerețe și susținute de-a lungul vieții, se explică particularitățile organizării conținutului muzical al lucrărilor pentru piano al lui Mendel, în special a sonatei Reminiscență. Este de menționat faptul că în concluziile capitolului 1, autoarea dezvăluie și unele aspecte metodice ale valorii creațiilor lui Mendel, și anume prin conștientizarea sintezii metodelor de dezvăluire a conținutului, ceea ce, după părerea autoarei, oferă interpretului posibilitatea de a construi în mod convingător o structură generală a creației
și atmosferi za faptul că în zona primășeță metne atinge punele măstriei prin conceptul sintezii originale dintre trăsăturile lirice, epice și dramatice, fapt ce a determinat tratarea neordinară a formei de sonată printr-o deosebită organizare intonațională și tematică. Capitolul 2 este sistematizat, după părerea noastră, în patru compartimente logice, care la rândul său organe dezvăluie în continuare ideile concluzionate în capitolul precedent și care țin de, citesc, tratarea neordinară a formei gestionată de către mintea. Aici autoarea supune unei analize minuțioase particularitățile armonice ale sonatei de conștiință, în care structura tonală devine unul dintre factorii decisivi în organizarea compoziției, nu în considerare trăsăturile omofonice ale discursului muzical, ci determină factura temelor principale ale sonatei studiate. Închei citatul. Noi n-am spus că nu am deschis. Concluziile la capitolul 2 sintetizează observații despre trăsăturile armonice și factorale ale lucrării date. Analiza întreprinsă în capitolul 2 arată în mod convingător că în sonată reminiscența, ca și în toată creația pentru piano, metri folosește varietate largă de mijloace armonice și textuale pentru a întotdeauna în mod adecvat conținutul artistic al acestei sonate. Reșind din conținutul și concluziile capitolului 2, se constată atingerea doar parțială de către doctorandul a obiectivelor cercetării, care practic reflectă problema soluționată. Studierea de taimată și determinarea particularităților tratării compoziționale, dramaturgice și de factură a sonatelor. Valoarea teoretică a cercetării constă în identificarea unui șir de teze teoretice și metodologice, care pentru prima dată în muzicologie moldovenească au fost aplicate în analiza muzicologică și interpretativă a sonatei nominalizate. Asigurarea bibliografică a tezei este relevantă și conține 69 de surse recente în limba rusă, română, engleză, care sunt, bineînțeles, că foarte profunde și interesante, deoarece creația lui Metner a fost foarte profund și de larg studiată în literatura sovietică rusă, în special. Avem și concluziile generale și recomandările sunt formulate de către pretendente, concludent cu o remarcabilă dimensiune a aportului personal la doctorate, iar recomandările poartă o valoare aplicativă amplă. Structura și conținutul lucrării nu o să mai citesc, deoarece deja s-a vorbit de către licenția precedentă, deci ea reflectă denumirea capitolului și conținutul lor. În consecință, lucrarea examinată se prezintă ca un studiu muzicologic compact, dar în același timp integru, complet, întemeiat pe concepții atât naționale cât și internaționale, legate de teorie, dar numim internaționale cercetările autorilor ruși, cât și deci, legate de teorie și analiza practicii din domeniul interpretativ artistic. Studiul are un conținut amplu, divers, fiind scris la un bun nivel științific, cu utilizarea terminologiei muzicologice științifice. Obiecții și sugestii sunt legate de formularea denumirii subcapitolilor, ele sunt foarte bine formulate, dar, după părerea mea, acest aspect metodologic probabil trebuie să fie mai pronunțat. Reșim din constatare promizătoare din întotdeauna cele. Citesc. Expresie autoare. În baza investigațiilor realizate s-a efectuat analiza interpretativă a sonatei reminiscențe. Consider că ca important de a fi atribuit acestor două obiective, obiectivul numărul 5 și numărul 6, nu mai citesc acum, un statut aparte, ca un subcapitol aparte, fapt ce ne-a referit investigații și un mai mare contribuție originalitate și actualitate. 3. Concluziile generale, după opinia recenzentului, sunt foarte bine formulate, dar reflectă mai mult doar problematica ce ține de capitolul 1. Dar nici esența dezvăluirii de mersul științific prezentat este totuși în capitolul 2 și era de dorit ca să fie concluziile mai relevante. Concluziile privind corespunderea tezei
doctorat este științific solicitat. Structura tezei de doctorat a Mariei Gheorgheva este determinată de scopurile și obiectivele cercetării, de cercul larg al problemelor muzicologice, filozofice, estetice, psihopedagogice și interpretative abordate de nivelul și gradul de studiere a lor. Problematica expusă în lucrare este complexă. Subiectele sunt analizate aprofundat, valorificându-se în lucrare de geografie, precum și alte numeroase exemple de note, de legi, teritoriul cu precizarea că lucrarea aduce un plus de cunoaștere științifică și artistică prin idei, opiniile, ideile, opiniile doctorandei sau prin teritoriile sale de interpretare. În concluzie, menționăm că reza de doctor în arte, menționată de reza de Nicolae Lindner, caracteristice dramaturgice și literatură, cu prisma tătării de specialitatea muzicologiei autor Mariei Gheorgheva, prezintă o cercetare atât teoretică, cât și practico-artistică a problematicii muzicologice, este actuală, fiind logic concepută și cu un stil de exprimare clar și coerent. Teza de doctor corespunde cerințelor pentru asemenea gen de investigație științifică și poate fi recomandată pentru susținere în cadrul ședinței Consiliului Monumentizat. Iar autoarea ei merită conferire titlului de doctor. Все-таки у меня такой вопрос, если можно в конце. Вопрос или одну констатацию хочу поделиться с вами. Вот вы говорите, что новизна состоит впервые музыковедение Республики Молдова. Вот производится этот анализ и исследование драматургических факторов и особенностей с позиции исполнительской трактовки. Насколько это сильно исследовано в русской и в советской музыкологической науке, эти вопросы, если вы можете ответить. Пока вы подумаете, я хочу сказать, что когда я вообще имею огромную честь готовиться и делать, выделиться детом или членом, или просто обязательно как-то стать, я очень много читаю, исследую, вот естественно, что эту сонату, воспоминания когда-то, когда я училась что-то там проходили ментора, и вот она настолько меня глубоко впечатлила, потому что это связано с какими-то моими личными воспоминаниями трагическими, и вот я ее слушаю на протяжении месяца, и каждый день практически слушаю, и она, в общем-то, я каждый раз открываю для себя в ней новые какие-то черты, и она гениальна просто. И вы выбрали прекрасное произведение, Amintite, cât și altor lucrări pentru piano ale compozitorului rus, sonatele, elegii,
poveste sonată morală, tragică și altele, de a evidenția numele trăsătorii de dramaturgie, creație propuse ca subiect de cercetare, de a elabora o serie de recomandări interpretative cu referire la sonata lui Mișcheț. În introducere, autoarea argumentează alegerea temei, menționând metodele folosite, precum analiza sintezei, deducția, analizele comparate, etc. De asemenea, enunță noutatea și originalitatea temei, în special pentru Republica Moldova. Totodată afirmă că valorificarea ulterioară a investigației se va reflecta în studierea disciplinelor, istoria muzicii universale, istoria artei interpretative, pianistice, metodica predării piatru, fiind utilă nu doar pentru profesorii care predau viața specia ansamblu cameral sau acompaniment, dar și pentru studenți. Baza teoretică a atenției se pliază, pe date biografice și viziunile estetice ale lui Mintea, selectate din scrisorile personale ale lui, ale colegilor, particularilor săi, memoriile artiștilor cu care a relaționat. Monografia și tezele elaborate de Dolinskaya, Zeitler, Sturm, Revechnova, articolele scrise, Vucitovski, Fedekin, Razgulevici. O atenție deosebită în statul de documentare, Maria Gheorghiva le-a acordat lucrărilor teoretice de Mazachinski, în Germania, referitoare la procesele muzical-dramatice în zona de reminiscență, dar și cercetărilor despre arta interpretării autorii cărora sunt Hoffmann, Weinberg, Niehaus. În capitolul 1, autoarea enunță statul cercetărilor anterioare despre creația pianistică și latura pedagogică a activității în economie, despre programa conceptuală și poetică ale sonatelor pentru pian, despre diversitatea facturii pianistice. Prin prisma spuselor celor care au cunoscut primitmeri, ca de exemplu, Rachmaninov, premiul Sosie, aflăm despre el, ca fiind o persoană care zidă cu talent, plin de înțelepciune și suflet curat, iubitor de artă și natură. Modestia, simplitatea și demnitatea compozitorului au fost menționate în amintirile sale către nepotul său, Andrei Sapo, care îl considera demnitatea o persoană din principii, căreia îi sunt străine, mai bădesime, manierisme și falsitate. Sunt aduse în prim plan predilecțiile unime pentru creații de lui Bals, Carlat, de Mozart, Schumann, Liszt, dar și pentru cele ale compozitorilor ruși, Balachele, Furtunștea. Subiectul legat de atitudinea Romeniei față de patrie este exemplificat de doctorantă prin dovezi citate. Totuși consider că procentul citatelor selectate este mare, aproximativ o treime dintr-o pagină. În subcapitolul intitulat Noza și Moda, volumul legate de colaborare cu Rachmaninov la care sunt în anul 1930, sunt oglindite gândurile despre muzică și esența creativității sale. Maria Gheorghiva evidențiază ideile care aparțin în lumea despre imposibilitatea încării palmaresului culturală în trecutul, gândirea sale respectivă, despre organizarea mondială de slujbă de muzicală, deci de armonie, despre legătura verticală armonică cu dezvoltarea de orizontală a polifonii, despre formă și conținut. În al doilea subcapitol, autoarea tezei efectuează o cercetare îndreptată asupra trăsăturilor lirice, epice și dramatice din sonata. Tot aici este realizată analiza structurală a sonatei, amintite pe care o regăsim atât sub formă de text cursiv, cât și sub formă de tabel. Detaliile despre caracter, recomandări interpretative referitoare atât la textul propriu-zis, dinamică, agogică, cât și la folosirea detalii, denotă o bună cunoaștere a lucrării alese din creația numită. Este reușită și realizarea grafică a exemplelor muzicale incluse în textul tezei. În capitolul al doilea, care este mai redus ca în patru pagini, Maria Gheorghiva evidențiază trăsăturile caracteristice stilului componistic al lui Mintea, coloritul modalul minor, doric, armonia bazată pe acorduri cu septe, movente micșorate, intervale adecvate, secunde, modulație, factorul pianistic, ritmurile contrastante și în al doilea subcapitol, autoarea tezei urmărește discursul muzical prin prisma melodiei, compărând tema de sonată reminiscență cu alte lucrări. De asemenea, detaliază cercetarea muzicologică despre însemnătatea cezurilor, a acompaniamentului, a frazărilor, toată descrierea realizată într-o succesiune muzicală care duce la al treilea subcapitol, dedicat analizei textului muzical.
al telefonii și al procedeilor cu Maria Ioana care relevă elementele caracteristice și scrisuri pianistice ale compozitorului rus. Astfel, sunt evidențiate elementele elementelor contrastante ale factorii, politematismul și procedeul interpretativ. Toate elementele în contextul comparativ cu alte piese ale Dumnezeu. Teza elaborată de doamna Maria Gheorgheva în stagiul doctoral intervine să concluzionez următoarea. Este o cercetare științifică axată pe personalitatea lui Nicolae Menea, în care a fost atins scopul de a releva particularitățile dramatice, stilistice și interpretative în sonata Reminiscență și a compozitorului rus. Autoarea a fructificat documentarea amplă într-o manieră comunicatoare. Analizele atât cele structuralmente interpretative, cât și cele comparative realizate la un înalt nivel teoretic și grafic, au fost făcute cu intenția de a fi utile atât studenților, cât și pianiștilor profesioniști. Reperele tehnico-interpretative sunt dovadă competențe profesionale a autoarei tezei. Remarc calitatea de sinteză a informațiilor și parcursul analitic al tezei de la general la particular. Păstrând schemele analizelor structurale și interpretative, unitatea expunerii, folosind un limbaj adecvat în cercetări științifice, autoarea a reușit să realizeze o lucrare care merită să apară sub formă în urmă, cu recomandarea de a fi revizuite unele fragmente, ce de continuare să citați. Apoi să cerți recomand susținerea publicației și propun acordarea titlului de doctor în studiul artelor specialitate. 653.01 muzicologie, doctor profesional, doamne Maria Gheorgheva. Vă mulțumesc mult pentru atenție, cu scuzele de eroare, felicitări la doamne Ioana Zecunov și vă doresc să succes în continuare. Domnul Mătioane, cu domnul fiind cu mine, domnul Mironeacu, doctor profesional în studiul artelor și muzicologie, profesor. Vorrei annunciare che mi si è posti il primo posto di presenzio in qualche fisella di filetta. In tal momento, perché è dissertazione, stavrezzo così giusto, glubocche, ma si dirà, naučne isvjedovanie, выполнене на сложным делом, центром которой избрано творчество русского композитора, выдающегося пианиста, педагога, литератор-публициста первой половины 19-го, 20-го, Николая Карловича Мельника и его высшие достижения соната воспоминания для фортепиано. Навесна и актуальность работы не подвержится мнению, поскольку в Республике Молдова впервые создано исследование о творчестве Николая Мельника и сделан подробный анализ его лучшего сочинения «Сонат воспоминаний». Другой аспект актуальности связан с вечной на все времена проблемой традиций и новшеств. Для противоречивой личности Николая Мельника эта проблема традиции новшества полемична и дискуссионна по той причине, что его творчество обращено исключительно в мир прошлого, воспоминаниям, элегически ностальгическим образом, то есть базируется на строгом сохранении классика романтических традиций. В новейшем словаре «Музыка 20 века» отмечается, что всю творческую жизнь Мельник писал в консервативном стиле, не выходя за пределы музыкального ручных средств 19 столетия. Его антипатия к современным ему композиторам-новаторам Прокофьеву, Стравинскому и Рихарду Штраусу вызывала взаимное их неприятие. Модернизм современника Метов называл революционизмом или модой, которая временно и оно скоро исчезнет, а вот свой стиль называл ретроспективным или музой. Свои воззрения он издал в полемическом манифесте «Музыка и мода», где философски аргументирует свой идеал классического искусства. Автор диссертации Мария Георгиева подробно изучила и представила этот манифест «Музыка и мода» и воспоминания о нем философов, литературоведов,
для того, чтобы раскрыть образный мир, цена воспоминаний. Читать размышления автора диссертации о неординарной личности Мейхнера необычайно интересно и познавательно. Чувствуется ее искренняя эмпатия и близость к духовному миру Мейхнера, который ее так сильно убил, что даже почти половину текста диссертации. При объеме текста 85 страниц, Канаде начинала воспоминания, она приступила с конца 40-й страницы, с последнего абзаца. Несколько нарушил общество в его исследовании, но с другой стороны, этой трудой ей удалось прекрасно продемонстрировать владение заявленной в введении комплексной методологией междисциплинарных гуманитарных наук, философии, социологии, психологии, эстетики, культурологии, что является несомненным плюсом данной диссертации. Зрелость исследовательского мышления автор работы проявляет также в достойном и профессиональном владении методами музыковедческой науки, указанными в введении. Это методы целостного и исполнительского анализа. Второй параграф первой главы под названием «Синтез лирических, эпических и драматических черт в развертывании образного мира сна и воспоминаний» показывает отличное владение автором теоретических источников выдающихся исследователей Савертинского, Бобровского, Медушевского, Назаренского, Черновой, Тюлина, Цукермана, что для исполнителя немузыковеда это не так просто. В начале параграфа Маша Георгиева подробно охарактеризовала нестандартную форму сонатных воспоминаний, поскольку о ней существует много исследований других авторов. Мария указала конкретно, что будет придерживаться позиции, высказанной о Соколовом, поддержанной Гелбишем и Долинской, и ранее в статьях Радуляева. В этом видится тоже большой труд автора диссертации, а именно способность выделить и обобщить выводы других ученых, требующих внимания, концентрации и уверенного использования научной и теоретической терминологии пианистов-исполнителей. Приступая к анализу драматургии сна и воспоминаний, автор диссертации также указала, что, отталкиваясь от наблюдений Бориса Асафьева, она трактует синтез элементов лирических, эпических и драматических способов организации содержания сквозь призму работ Евгения Назаренского «Логика музыкальной композиции» и Черновой «Лирика рок-музыкальной композиции, драматургия в инструментальной музыке». В дальнейшем полученные знания диссертантка представила по отдельности, разделив фрагменты лирики, эпоса и драмы. Во второй главе диссертантка продолжила опираться на метод целостного анализа, сосредоточившись на фактурных особенностях этой выдающейся сонаты, а также обратилась к примерам фактурных элементов из других сочинений Мейхнера, в числе которых соната-баллада, соната-сказка, соната-элегия, грозовая соната. И другие, как и в случае с раздельным анализом драматургических особенностей. Аналогичный пункт раздельного анализа трех основных видов теоретической фактуры, главной стилевой фишки Мейхнера, издавала Маша Георгиева и во второй главе, разделив ее на три параграфа. Особенности гармонического мышления, хромофонные черты музыкальной ткани, элементы гармонизации фактуры. Материал второй главы богат своими теоретическими подробностями и обобщением гармонического мышления композитора об аккордах, многотональном развитии, разновидностях модуляции. То же самое относится к характеристике видов мелодики – вокальной, инструментальной и фигурационной. Третий параграф – умело выделены фрагменты полифонизации с элементами контрастной, разноцветной и имитационной техники. При чтении у рецензента возникает общее впечатление построения многоголосной фактуры данной сонаты. Однако автор диссертации на странице 40 приводит цитату самого Мейхнера,
который категорически возражал, уже цитата, категорически возражал против ограничения полифонического композиционного склада. И целью его стремления было слияние гармонического стиля с гармоническим. Видимо, по каким-то ступеням субъективным причинам Маша Федорьева не приняла сведения практической реализации в работе категорического желания лидера и разработала фактурные особенности, а также драматургические особенности по отдельности. Но это опять же не означает минуса, а лишь желание автора передать и не упустить красоты каждого текстового мгновения сонаты, представив таким образом расширенный панорамный вариант целостного анализа. У меня возникает фактически только одно принципиальное замечание по содержанию великолепной работы, касающейся недоработки собственно исполнительского аспекта анализа, который априори предполагается профессиональным доктором. Главное, что исполнительский анализ, заявленный диссертацией в названии темы, а также формулировки двух задач по введению номер один и номер три, это ее слова, выявить проблемы интерпретации и рекомендовать конкретные пути их решения. Вот более того, общие выводы тоже начинаются с фразы. Проведенный уже музыкалический исполнительский анализ позволяет вернуть. Я обнаружила только отдельные инкрустации абзацев об исполнительстве, рассеянных в общем музыкалическом анализе, но не нашла конкретных методических рекомендаций об исполнении конкретного фрагмента сонаты и способов преодоления исполнительских трудностей будущим пианистам. В целом, мое замечание не снижает общего высокопрофессионального уровня исследований, так как оно компенсируется глубиной культурологического и музыкалического анализа других сложнейших проблем. Просто даже не сомневаюсь, что когда Майя захочет опубликовать свою работу, она просто добавит в конце конкретные формулировочки, как все-таки молодым пианистам для того, чтобы в культуре Молдовы эта соната зазвучала, его визитная карточка, как все-таки конкретно справиться с этими трудностями звукоизвлечения, динамики, огонники, как их с ним справиться, чтобы действительно студент почувствовал задачу самого себя, дух самого себя. Так что я думаю, что это не получится, поскольку она проблематизировала, как она сама это может сделать. Итак, отдельно также хочу отметить литературные и научные стили работы, доступный и эмоциональный для восприятия. Работа хорошо информатирована. У меня вот два вопроса есть. Например, какие мы еще знаем сонаты с программными названиями, помимо сонаты Николая Карловича Мейера? А второй вопрос, он соприкасается с вашим, но я немножко его отвергаю. У меня тоже вопрос записан. А какое исполнение с нашим воспоминанием для вас, Маша, является предпочтительным среди ее исполнителей, дающимися пианистами. Почему? Ну, поскольку уже вы назвали иностранного исполнителя, а дело именно, а какой из русских советских исполнителей вам больше подходит? И заключительно. Диссертация Марии Георгиевой является новаторским, самостоятельно исследованным, выполненным на высоком профессиональном уровне. Авторефераты публикации полностью отражают содержание диссертации, а ее автор заслуживает присвоения в полной степени доктора искусствоведения по специальности 653.01 музыкозидерами. Благодарю за внимание. Спасибо. Профессор.
Начну с того, что мне приходится много работать с докторантами, читать, рецензировать работы. Мне прекрасно знакома проблематика, уровень, специфика тех диссертаций, которые создаются и защищаются в Академии музыки, театра и изобразительных искусств, в том числе и исполнительских. Безусловно, есть работы разного качества, разной степени научной новизны, но работа Маши Георгиевой, без сомнения, выделяется на общем фоне и не принадлежит вот к этому анонимному среднему уровню. Она яркая, талантливо написана, ее интересно читать. Автор демонстрирует прекрасный литературный язык, владение научным аппаратом, способным обеспечить качество исследования, знание самого музыкального материала, поскольку Николай Бердный, композитор, которого не так много написано, скажем, в нашем музыковедении, безусловно, есть свой литературы в российском музыкознании, и который, к сожалению, не часто исполняется на молдавской сцене. Какие-то вещи, к счастью, я буду повторять, потому что у разных официальных оппонентов абсолютно сходные какие-то выводы и впечатления. Особая музыковедческая персональная благодарность Марии за выбор темы, потому что я думаю, что если любой из нас проанализирует свой звуковой тезаурус, накопленный на протяжении всей жизни, он согласится с тем, что однажды услышав концерт или прочитав с листа медленно свою тему воспоминания, никто никогда ее не забудет и не спутает ни с какой другой. Настолько глубоко она остается в памяти, настолько мощной эмоциональной силой и одновременно интимностью она обладает. Это говорит об уникальности фигуры Николая Меркова и его наследия, даже в контексте русской музыки начала прошлого века, которая отнюдь не была видна гениальным композитором. Таким образом, сам выбор тем является несомненной научной творческой удачей доктора. Это важно и в другом контексте. Соната воспоминаний в наибольшей мере отражает творческую манеру, систему чувств и мировоззрения композитора. И, безусловно, это взгляд не только самого Меркова, но и художественный манифест поколения его современников, которым выпало жить в трагических условиях социокультурных катаклизмов начала прошлого века. Возможно, эти катаклизмы разрушили человеческую композиторскую судьбу самого Меркова и его воззрение по поводу музыки, кто знает. В тексте работы выстраивается довольно стройная картина той эпохи, глубоко изученные эстетические взгляды композитора, которые позволяют лучше понять его творчество. В самой работе объединены два полюса. Мария рассматривает музыкальный дискурс сонаты воспоминаний в контексте взаимодействия родов искусств, выявляя наиболее типичные признаки драматургии сочинения, справедливо полагая, что драматургия имеет синтетический характер. Вторая глава посвящена рассмотрению разных видов фактуры, что, естественно, в работе посвященной пианистической интерпретации, поскольку всем известно, что борьба пианиста с разными типами фактуры, выявление логики, ее построения, ее глубины, вертикали, горизонтали и диагонали, анализ фактуры синтетического плана, в котором объединяются элементы хромофонии и полифонии, все эти вопросы ставят сложные задачи перед исполнителем. Возвращаясь к контексту, еще одним безусловным достоинством работы является детальное точное описание того контекста, анализ системы собственных мыслей композитора, его эстетических воззрений. Причем подобная информация не стала откуда-то литературщиной или каким-то довеском к аналитическому материалу, а уместно применяется для разъяснения творческого облика и специфики его музыкального мышления. Поскольку речь идет об исполнительском докторате, хотелось бы обратить внимание на программы концертов, представленных Марией на протяжении обучения. Помимо внушительного списка фортепианных сочинений самого Меркнера, в программу вошли образы Брамса, Чайковского, Рахманинова. Тем самым выстраивается определенный стилевой образный контекст, разный диалог, который позволяет глубже оценить уникальный замысел сонаты воспоминаний. Я также обращусь к высказыванию Святослава Тафиловича Рихтера, о котором уже говорили предыдущие рецензенты, как в интервью 81-го года он говорил, цитирую, что-то вроде Бориса Полусатова, какие-то настроения Чехова, такая русская интеллигентская ностальгия по прошлому, и все немножко старомодно, в неплохом смысле, в обаятельном смысле. Притом соната вполне цельная и абсолютно совершенно, конец цитаты. И у меня также был вопрос, который уже прозвучал, что они говорят другие пианисты. Еще один вопрос, который также повторяется, как вам кажется, какое исполнение наиболее близко вам, но есть и такие, которые не повторяют высказывания моих коллег. Один из них, в работе я не нашла ответа на вопрос, может быть, это субъективное мнение, упоминает ли исследователь творчества Меркнера о том, что по специфике выражения эмоций он близок к Шуберту, а по трактовке фортепианной фактуры сближается с творчеством Шумана.
Кто из современных исполнителей специализируется все-таки на музыке Метнера, и сколько существует исполнительских интерпретаций только данного сочинения? И не сохранилась ли при жизни на записи самого композитора, чтобы он играл на фортепиано, это было бы любопытно нам слышать. Суммирую изложенное, скажу, что диссертационная сведения Марии Георгиевой на соискание ученого звания доктора искусств выполнены на высоком научном уровне, соответствует всем требованиям, а его автор заслуживает при своих ученого звания доктора искусств. Благодарю за внимание. Благодарю всех за очень интересные вопросы и замечания ценные, которые будут приняты к сведению. Начну с вопроса госпожи Маргариты Тетерева. То есть вопрос, если обобщить его немножко в рамках исполнительского анализа, да, в работе, каких-то деталей методических рекомендаций. Схожее замечание было у Ирины Сергеевны, да. Сразу скажу, что именно стратегически работа была выстроена с акцентом именно на драматургию, фактуру произведения композитора, а «Соната воспоминания» была выбрана как наиболее концентрированный пример всех его приемов. И также и мировоззрение было подключено к этому, потому что оно идет рука об руку с его творчеством. Значит, для понимания глубокого, для думающего пианиста необходимо прежде всего обратиться именно к этим аспектам. Так как пианист, который приступает к исполнению метнеровских произведений, он уже обладает какими-то техническими навыками и достаточно высокими. Поэтому владение динамикой, темповыми градациями, это все уже ему известно, а исполнителя думающего интересует содержание прежде всего, поэтому работа была сконцентрирована на данный аспект. Однако эти рекомендации более конкретные, они нужны действительно для молодых исполнителей, и они будут иметь уже более крепкое основание в виде предложенной работы, и подобных исследования, конечно, представляют интересы для меня, и я бы хотела продолжить их в монографии, основанной на вот этой работе. Касательно материалов, которые существуют в русских изданиях, да, и советских, на самом деле не так много материалов. Самые крупные работы – это монография Елены Долинской и диссертация крупная по сонатам Метнера Екатерины Петречкиной. Также у нее есть небольшое количество статей, посвященных этой теме. И остальное все это отдельные статьи, они посвящены темам. Простите, забыла, еще есть диссертация Армштронг, но она вокалистка, она посвящена камерно-вокальной музыке. У нее тоже есть небольшое количество статей, соответственно, камерно-вокальной музыке посвящено. Остальное это статьи, связанные с фортепианным творчеством, на различные темы. Они рассматривают разные аспекты, но в общем все разрознены, не имеют какого-то комплексного подхода. Например, опять-таки предвечно она делает упор на содержание, на семантическую сторону сочинения Метнера. Роман Разгуляев говорит о формообразовании, о форме сонаты, как она образована. У большинства авторов, кстати, у зарубежных авторов чаще всего говорится об исполнительском анализе, но очень кратко и очень поверхностно. Поэтому наша музыка далее к вопросам Елены Сергеевны. Я думаю, ответила на вопрос о метрах исполнительского анализа.
И насчет сонат с программными названиями. Есть сонаты у Скрябина поздние. Седьмая и девятая. Седьмая называется «Белое месса». Это название дал сам автор. А девятую назвали уже критики «Черное месса», но автор не возражал против этого названия. У Листа есть сонаты фантазии по прочтению Данте, известные из годов странствий, кажется, второго тома. Из современных, более современных, «Кромкорт» сонаты Чарльза Айза. Она огромная, на 347 минут. Названа по месту в Соединенных Штатах, город Конкорд, в штате Массачусетс, потому что там действовали литераторы, писатели, приверженцы трансцендентализма. И он посвятил эту сонату и назвал каждую часть по имени отдельного писателя. В жанре фортепианной сонаты есть у Геннадия Чубана, у нашего молдавского композитора, где соната «Медика» одна и «Фантазия квази Луна соната» «Сетефуасия маги». Переводится она это раз в Париже. Такие сонаты неизвестны. И к вопросам госпожи Виктории Ткаченко. Насчет выражения эмоций метод приближается к Шуберту, а фортепианной фактуре с опусами Шумана сближается. Такие характеристики не встречаются, но чаще всего в отношении ранних опусов автора. Более поздние и более зрелые опусы соотносят, если так можно выразиться, по глубине фактуры с опусами Брамса. И сравнением этому положил начало брак композитора Эмили Метер, литератор известный и создатель литературного издательства «Мусагет» в свое время. Но, однако, Метер сам страдал от таких сравнений и называл эти сравнения несправедливыми. А Долинская в монографии Метнера замечала, что в зарубежных работах часто присутствует линия Бах, Бетховен, Брамс, Метнер. Но это было в контексте упреков в традиционализме и в своевременности и старомодности композиторов. Это все на этот вопрос. Еще один вопрос. Кто из современных исполнителей специализируется на музыке Метнера? И сколько есть интерпретаций данного сочинения в доступе? Конкретно самой записи сонаты воспоминания достаточно много, именно современных исполнений. Но, например, из пианистов 20 века тоже есть, это наиболее яркие исполнения Якова Фульгера, Гильдса, Святослава Рихтера, Григория Гинзбурга есть. Из современных это Борис Березовский, Николай Луганский, Даниил Трифонов, Евгений Кисин, упомянутый Марк Хамлин и многие другие еще более молодые музыканты. Какой ближе вам? Кисин, Кисин, Луганский, какой вам ближе? Наиболее близко из русских это Гильдс. Гильдс? И насчет несохранности прижизненных записей самого композитора, исполняющего это произведение. Насколько мне известно, именно сонаты воспоминания в исполнении автора нет. А другие фокусы? А другие есть. В конце жизни, где-то в возрасте 65 лет, у него появился покровитель индийский раджа со сложно сочиненным именем, где его не успели воспроизвести. И он записал все свои фортепианные концерты, все три концерта, избранное количество сказок, достаточно большое, и сонату-балладу, есть, по-моему, тоже трагическая соната. Они практически все есть в интернете, можно найти и послушать. Кажется, я на все ответила вопросы. Я не пропустила никого. Не пропустила, но спасибо большое еще раз.
Профессор университетского уровня Светлана Зиганова. Кажется, благодаря телевизору, коллективе посылающих профессиональную аэродинамику. Уважаемые коллеги, члены комиссии, все присутствующие. Хочу сказать, что я знаю Марию Георгиеву с ее студенческих лет, потому что курс музыкальных форм она проходила в моем классе. А в Мазерате успешно освоила дисциплину методологии музыкального анализа. Уже тогда она стремилась максимально полно освоить любой материал, отлично сдавала все экзамены. Самые положительные профессиональные и личные качества Мария Георгиевна проявила и в процессе написания диссертационного эссе. Не будучи музыковедом по вузовскому образованию, она легко справилась с решением тех сложных и разнообразных задач, которые неизбежно возникают перед молодым ученым. Смогла на отличном музыковедческом уровне проанализировать целый ряд произведений Николая Мельника, в адекватной литературной форме изложить результаты анализа, создать оригинальную научную концепцию, основанную на научной методологической фазе. Мария Георгиева – глубокий и тонкий музыкант-практик. Концертный исполнитель, концертмейстер и педагог, умеющий чувствовать и передать все оттенки интерпретируемой музыки. Ее концертные выступления стабильно демонстрируют высокий уровень пианистического мастерства. Естественно, поэтому тема и идея ее диссертации родились из живой концертной практики и в целом имеют конкретный практический смысл. Они направлены на осмысление тех сторон организации музыкального содержания форумы в фортепианных произведениях Мельника, которые помогают пианисту создать адекватную художественную концепцию произведения и определить пути ее реализации. Высокий профессионализм и теоретическая значимость диссертации Марии Георгиевны обеспечена такими личностными качествами соискательницы, как научная добросовестность, честность, настойчивость и упорство. На протяжении всех лет обучения в докторате она неустанно двигалась к достижению поставленной цели, к намеченному финишу. Оценивая общую перспективу, она всегда умела также сформулировать конкретные задачи каждого конкретного этапа. Поэтому в ее работе не было ни оправдов, ни проступков. Поэтому завершение диссертации и рекомендация к защите совпали с завершением срока обучения. Теоретико-методологическая основательность, с которой написана диссертация Марии Георгиевны, обязана ее богатой эрудиции в области музыкального искусства, тяги к совершенствованию, а также адекватной самооценки. Убеждена, что присуждение Марии Георгиевне ученого звания доктора искусств станет справедливой оценкой этой сложной работы. Спасибо. Мы демонстрируем дискуссии лидера, важные темы, важные тезисы, которые решали și cu cine, din ce prezență sau vor, aș dori să spun ceva la această împreună. Важных кафедр, с кафедрой музыки, кафедрой теории музыки и композиции,
распределения, если же не корректно по названию, и кафедры специального университета, потому что Мария Георгиева так получилось, что по своей творческой жизни она прошла через класс разных педагогов, через класс Ирины Столяр. Потом она попала в мой класс, но параллельно занималась была специализацией у Людмилы Кумини-Валерна, что, в общем, с моей точки зрения, было достаточно важно для нее и для нас. И, конечно, для меня очень важно, что произошел совершенно удивительный синтез вот, личности Марии. Она доказала, что в современном мире вот такое удачное сочетание творческих амбиций и каких-то теоретических изысканий вполне возможно, и вот эта диссертация прямо не доказывает. Меня очень радует, во-первых, выбор темы, потому что я уже говорил об этом неоднократно, я считаю, что когда тема выбирается с расчетом, не то что с расчетом, а какому-то внутреннему желанию, интуиции и на международном уровне, потому что масштаб фигуры Николая Метнера и проблем, которые стоят и в исследовательской работе, и в исполнительских каких-то традициях, очень важен. И на сегодняшний день, я считаю, что достаточное количество, конечно, таких исследований. И очень радостно, что такая серьезная работа по мне может абсолютно серьезно представлять нашу страну на международном уровне. И для меня особенно приятен еще тот факт, что я как исполнитель, очень часто находясь на концертах и слушая какие-то новые произведения, для меня всегда важны три очень важных вещи. Понравилось ли мне произведение раз, и хочется ли мне самому его сыграть, это два. Если совпадают эти два категории, то, несомненно, как бы вот для меня это называют какие-то очень серьезные интересы. Вот мне очень понравилось то, что работа Марии Георгиевны вызвала у меня, во-первых, очень большой интерес, потому что я, прочитав ее, вот именно мне захотелось еще раз и слушать, еще раз и играть. И мне очень приятно было услышать от госпожи Тели сегодня такую фразу, что она, читая эту работу, как ученый, как теоретик, у нее появилось желание и необходимость послушать эту музыку. Вот по мне это самое важное, что могла поразить такая работа. Потому что мы все прекрасно знаем, какое огромное количество диссертаций, которые пишутся в стол. Простите меня, я не про вас, но вы прекрасно все знаете, что это такое. Я поздравляю научного руководителя, я поздравляю Марию Георгиеву и очень рад, что наша кафедра тоже в чем-то посопутствовала в таком замечательном результате. Спасибо. Я показываю, как я с своей диссертацией 2 месяца спала, и делала, а здесь звучала соната. Я уже знаю. Ну, профессор университета, да, ты стал. My courageous and courageous for Jasmine Barnes, и мои интересы, Дона Мария Георгиевна, как есть автора этой тезы. Я, Анатолий Лапикус и наше поколение является, наверное, вторым поколением в истории фортепианной школы, которая вообще открыла для себя Метнера, потому что такие выдающиеся наши педагоги, как Виктор Левизун, Людмила Вениамина Валерка, Александр Львович Сокровнин, Беседынский, это были профессора, которые первые рискнули, в принципе, откопать для себя. Где-то до 58 года вообще нельзя было упоминать фамилию Метнера, и фактически они первые начали сами играть потихонечку, и стали давать эти произведения своим студентам, включать их в программу даже там, когда мы играли на Всесоюз, там, на межзональных конкурсах. И, конечно же, творчество Метнера огромное, и
По большому счету, если быть честными, оно с политической точки зрения безумно сложное. И вот соната воспоминания, соната элегия, трагическая соната, соната баллада, то есть это произведения, которые вот доступны к освоению вообще в фортепианном репертуаре вузовской программы, потому что его концерты, его сонаты, остальные, которые есть, вот эти огромные, сложнейшие, то есть трудно себе даже представить, каких усилий титанических стоит, чтобы это выучить. И поэтому творчество Мернера мы прекрасно знаем, то есть как бы, когда мы говорим о Мернере и о вышеназванных сонатах, мы еще можем туда причислить вот эти вот забытые мотивы, несколько циклов, и сказки Мернера. Здесь это пьесы, которые по большому счету, то есть являются популярной музыкой в творчестве Мернера. И я к чему хотел сказать, что вот большое пожелание, мы тоже с Антоном Федоровичем, то есть очень любили Мернера и делали переложение для этого фортепиано его, и когда делали научную аннотацию к сборнику, который мы выпустили, тоже как бы много литературы изучали. И чтобы мне было очень интересно в дальнейших исследованиях его творчества, это одна черта, которая его отделяла от многих других композиторов. Он был очень плодовитым таким, мелодистом. Он почти все время что-то сочинял на всяких клочках, там где-то что-то записывал. И все это складывал в ящик. Вот отсюда и как бы родились вот эти забытые мотивы, циклы. Он оттуда доставал уже когда-то сочиненные мелодии, разрабатывал их. И вот он один, на мой взгляд, из немногих композиторов вообще в истории человечества, который прибегал к одним и тем же темам в разных произведениях и вот в забытых мотивах, тут та же самая соната воспоминания, то есть там есть канционная серената на эту же тему и аля Винченцо. Я думаю, что эта тема дает очень большой материал для дальнейшего развития этой темы, для разработки, я не знаю, анализа структуры вот этих циклов «Забытые мотивы», как это все он себе мыслил. И поэтому, то есть, это очень хорошие перспективы, и музыка Мернера, вот эти исследования, которые Мария Георгиева представила в своей работе, действительно, то есть это свежий взгляд на то, что не так уж давно, то есть, понимаете, мы еще не устали от этой музыки, мы не устали с ней работать, она всегда очень как бы яркая и свежая, и вот перспективы разрабатывать эту тему в дальнейшем просто огромные, потому что это такой, знаете, айсберг, это только верхняя часть появилась на поверхности, а что там внизу, и неспроста тот же самый Софья Романина высказывал за то, что Мернер, пожалуй, один из самых гениальных всего с точки зрения композиторов 20 века. Спасибо и больших творческих успехов. Насторожил глагол «любитель». А? «Любитель». Насторожил глагол. Про нас, про то, что мы любили, да. А, насторожил. Любим. А, понятно. Analizând-o,
Тенентинуш Каскоп Принципал, он анализа детальята очистил в Украине. У кого-то очистил, а вот это и мусор не того, анализа сумати. Решил с селектизем, и с селектизем материал музыкологии хвати вас шедевест. Факт, чи є місце фактмену генералізері і мордати, на чиї чи помічні труда артистика, а композитор мой, ефікатори на реалізації. Un merit necondiționat al autoarei îl constituie faptul că teza este menită să stimuleze cercetarea științifică în domeniul formulării de definiție comunistică, pedagogie muzicală și arta interpretărilor. Acest, din urmă, aspect determină originalitatea proiectului care, în afară de cercetarea științifică, conține, după cum am auzit astăzi, și în componenta practică realizată în formă de trei recitaluri, cu înguglie, respectiv, creația de minune. Eu am fost prezent la toate recitalurile, în toate concertele susținute de Maria în cadrul doctoratului și pot să spun că, într-adevăr, au fost evenimente foarte realizate la un nivel foarte înalt, profesional, interpretativ. Și ceea ce a fost apreciat și de comisia de întrebare și cu publicul prezent, publicul tuturor. Și Maria este o pianistă excelentă. Pot să spun asta nu numai eu, dar poate să spun asta orice instrumentist sau cântăreț care cântă în duet cu această excelentă acompaniatoare, nu este un concert. Cred că cu această teză, muzicologia noastră s-a înmulțit cu o lucrare frumoasă care va servi un material util pentru interpreți, cadre didactice și compozitori, dar și pentru viitorii cercetători în domeniu. Consider că autoarea merită conferirea titlului științific de doctor în arte și aduc sincer felicitări atât autoarei cât și conductorul științific, doamna Sătana Țăcănov. Vă mulțumesc pentru atenție. Mare audiență, noi trebuie să prezentăm rezultatele de lucrării. Pentru această lucrare, ofer cuvântul, doamna Sătana. În urma dezbaterii, Comisia de Doctorat a hotărât să-i se confere titlul de doctor în arte, domeniul 6, științe umanistice, specialitatea 653.01 muzicologie, doctorat profesional, pe baza votului exprimat deschis, cu calificativul foarte bine. Aprobăm această decizie, acest proiect de decizie al Comisiei. Cine este pentru? Și mai este un proces verbal? Da. Ce ține? Avizul Comisiei de susținere publică referitor la oportunitatea publicării formatate a tezei de doctorat cu titlul sonatei reducenței Nicolae Medea, caracteristicile dramaturgice și factură prin prisma tratării interpretării. Subsemnația Svetlana Țărcunova, doctor profesor universitar în calitate de conducător cu doctorat, Tatiana Gheziercova, doctor profesor cu
университета președинте, Ирина Мироненко, доктор кандидат, професор из университета референт, Аурелия Симеон, доктор професор университета референт, Виктория Кляченко, доктор профессор университета референт, Маргарита Петеля, доктор профессор потенциал университета референт, кандидаты и мембри комиссии и Сусиния Республика, отделение докторат, пропон публикаря по формат Декарты, отделение докторат, Георгиева Валерьев. Георгиева, думеастра синтез държа доктор ин арте, че думеастра лис външи ин неделя, да предаде нещо се скрути. Так се говори. Так се говори. Так се говори. Да. Сейчас уже, когда защита диссертации позади, хочу выразить огромную благодарность всем, кто помог мне на этом трудном пути, собирание материалов, написание текста, подготовки работы к защите. Большое спасибо членам комиссии специализированного научного совета, во главе с его председателем Татьяны Николаевны Березняковой. Ваше заинтересованное участие очень было полезно для работы, ваши полезные советы очень важны были для усовершенствования текста. Благодарю ученого секретаря специализированного совета Екатерину Екатеринцеву ГРУ, которая помогала в оформлении необходимых документов. Огромную благодарность членам комиссии, которая проводила мои работы на протяжении всех этих лет, это Анатолий Федорович Лапикус и Елена Юрьевна Самбриш. Анатолий Федорович, огромное спасибо за подготовку практической части диссертации, трех концептов. Он меня поддерживал, помогал, советовал. Неоценимая поддержка в вашем лице была получена. Большое спасибо тем, кто написал отзывы на автореферат диссертации. Это Варданяна Елена Фредовна, Турия Елена Владимировна, Гуденко Ирина Вячеславовна, Громова Наталья Сергеевна, Степанова Елена Владимировна и также госпожа Ивана Стельнецкого. И, конечно, не могу не сказать огромное спасибо моему научному руководителю Светлане Викторовне Цыркуновой, которая с огромным вниманием и заботой сопровождала меня на всем пути. И ваши советы и поддержка всегда очень ценны для меня и будут. Спасибо тем, кто выступил на защите диссертации. И спасибо всем присутствующим, кто пришел меня поддержать. Спасибо. Профессор, член комиссии доктора, председатель Дмитрий Сергеевич.